Давайте я вам немножко покажу быт в строительном объекте. Я считаю, что здесь вообще идеальные условия. Смотрите, какая шторочка, просто написано даже свободно занято. Ой, потому что чтобы был нормальный туалет, это вообще моя боль, конечно. Здесь мы сделали, потому что здесь вам покажется, что сейчас это вот прям плохо-плохо, но здесь уже очень большой этап работ выполнен, и мы скоро перейдем в чистовую отделку.